Соперник, в принципе, давал все делать. Мы вроде бы неплохо начали. Хорошие передачи были вперед, открывались, делали ширину. И фанговых подач, конечно, можно было больше. Потом был уже брак чуть-чуть, и поэтому сопернику было легче, наверное. Во втором тайме снова вышли и начали хорошо пасовать. И появились снова атаки, и поэтому, я думаю... Из-за этого мы и забили голы у «Динамо» в последнее время тактика такая, измотать соперника в первом тайме, а потом сделать усиление, в том числе кадровое, и как бы забить свои голы для победы нужной. Я не знаю, у нас вообще важно просто выходить и делать то, что договариваемся. Получалось некоторые игры уже в первые 10 минут забивать. Хотели этому придерживаться, но бывает не получается, и поэтому стараемся в первом тайме сделать все максимально от себя зависящее. И ну и добиться хорошего результата. Сразу о силах. Вот ночь в поезде никак не повлияла? Вот, да, ножки подсели, конечно, еще и трава такая густая. Так что, да, 20 часов сказались, и тяжело было прийти в себя. Но ничего, это, это футбол, тут не приходится выбирать, так что главное было выиграть и показать хорошую игру. Комментируй, пожалуйста, эпизод с назначением пенальти, и, собственно, почему ты взялся его пробивать? Ну, да, украли его. Он выдержал паузу, защитник катился, он поставился и заработал пенальти. Я, в принципе, уверен в себе, всегда стараюсь идти бить пенальти. Пацаны вроде бы не против, так что я думаю, главное, чтобы мы забивали и выигрывали матчи. А пенальти, ну, я просто уверен был в себе, что забил, и взял, пробил. Много моментов было для взятия ворот. Мы неплохо играли, я считаю так. Так что я думаю, со временем даже, если бы не пенальти, то мы бы все равно забили этот гол и додавили соперника. Ну, на скорости не знаю. Я так чувствую просто момент, и поэтому стараюсь выжать из него максимум. И неважно, кто забьет, или я отдам, или я сам забью. По сути, я его или попал, мог и промахнуться, вазом ударил. А просто, ну, крайне нападающие всегда должны закрывать дальнюю штангу. И поэтому, тем более, я там был один. Так что хорошо, что попал по пустые ворота. Ты уже стал чемпионом в составе молодежной команды, теперь нужно еще чуть-чуть, совсем чуть-чуть сделать полшага для того, чтобы стать чемпионом в юношеской команде. И, собственно, что для тебя это значит и не теряешь ли мотивацию? Нет, конечно, не теряю. По детям я никогда не был чемпионом. Мне всегда приятно с 19 или с дублем, с кем-то не было, добиваться с командой результата и становиться чемпионом. Это всегда приятно. Ну, в принципе, решающий матч в Днепропетровске уже совсем скоро, 22 числа, да, да. мы все его ждем. Хватит ли «Синьленок» на хорошего и сильного оппонента в Днепропетровске? Я думаю, хватит, мотивация зашкаливает, все пацаны хотят стать чемпионами и все-таки сделали такую работу. И остался этот последний шаг, я думаю, мы выложимся полностью, добьемся результатов положительного и станем чемпионами.